Ну что, пошли на море. Красиво, да? И главное, тихо. Карточка открывает доступ для того, чтобы я мог подняться на этаж на лифте. Если нажать кнопку лифта и не положить карточку, он не поедет. Можно вызвать лифт, сесть в лифт и сидеть в нем до потери пульса. Поэтому карточки здесь прописываются конкретно под свой номер. Спустимся вниз на... Поправим эти. Так, на первый этаж, самый первый, который есть. Отель 1. Две клавиатуры, слева-справа. Прикольно, да? Огромное зеркало. Очень красиво. Пол с мрамором выложен. Все в мраморе, в принципе, все в мраморе. Не просто что-то там, а все элементы сделаны очень красиво. Нержа, мрамор, зеркала, большие панели, алюминий. То есть никаких дешевых материалов. Вот пол все. Это кухня. Это второй ярус, где бассейн, мы позже посмотрим. Поднимемся наверх по лестнице. Оформление стены. Насколько шикарно, какие огромные окна. Просто смотрите. Потолки. То есть можно было бы это делать, а можно было бы не делать. Но они это делают. Коврики. Даже полосочки, которые держат коврики, те из нержи. Здесь шикарное обрамление первого этажа. Точнее, второго, условно. Можно посидеть. Что-нибудь поесть. Можно посидеть здесь. Можно посидеть здесь. Никто тебе и слова не скажет. Но очень красиво. Металл. То есть уровень пятизвездочного отеля соответствует. Центральный вход основной, где сидят менеджеры. Выходим. Смотрим на красоту. Первый раз мы ехали на лифте. Второй раз мы можем ехать, не ехать, а идти по лестнице. Помните, красивая лестница была? Второй этаж, где бассейн. Еще один этаж. Ну и спускаемся вниз. К фонтанчику.
Нужно ли добавлять какие-то слова, чтобы описать эту красоту? Великолепно, превосходно. Сколько трудов вложено людьми. И это в пустыне, ребята. Здесь камни просто были. Берег, который, абсолютно нежилой, не обустроенный, ни инфраструктуры, ни энергетики, ни водоснабжения, соленая вода. То есть они поставили огромные установки по опреснению, засадили все растениями, сделали полив каждого растения. У каждого дерева, можете быть уверены, есть своя трубочка, где поливалка спрятана. Трубочка с водичкой. И в определенное время они включаются. Поливают растения, чтобы сберечь их, чтобы они могли расти. Значит, такую красоту они создают. Пойдем сначала в крыло, которое, как я понимаю, пока что не заселено по каким-то причинам. Но все равно суть-то, вы понимаете, того, что как все сделано. Сразу видно, что здесь не очень часто убирают, но здесь нет людей, и очень все такое в диком состоянии. Все это отстроить, замостить, привести в порядок. Много ли нужно труда? Ну и, конечно же, получать результат. Вот система полива, кстати, ее видно. Видите, трубочки здесь не спрятаны, там все просто спрятано аккуратно, убрано, чтобы, значит, можно было созерцать только зеленушки, травку, растения, ну и так далее. Здесь припаркованы яхточки, это яхт-клуб. Тут яхточки, там яхточки. Когда идут волны, то пирс качается и он так грохочет. Дудух. По ночам обычно почему-то. Огромные здания, огромные корпуса. Все это с кондиционерами. Сейчас вот все это увидите. Оборудование, хоть чисто, оборудование тихо работает. Еще и частично выключено. То есть вот эти кондиционеры, они отключены, так как корпуса не используются. Но все под питанием. Вот так выглядит благоустройство потихоньку. Все это от глаз спрятано. Здесь людей нет. Можно ходить, бродить. Пальмочки, конечно, шикарные. Огромные, развесистые. Посмотрим на это все дело. Вот они. Абсолютная тишина. Можно просто сесть на камни от всех подальше и отдыхать. В принципе. Я думаю, сейчас ракурс, как из фильма какого-то. Протрем объектив. Мне кажется, он запотел. Дикий пляж. Он я его обнаружил. Видите? Вот там вдалеке. Там людей нет, никого нет. Можно тут дойти, а можно ходить. Можно залезть на камушки. Походить, побродить. Вон гидранты, как выглядят. Пожарные, посмотрите, какие огромные. Можно быстро подключиться и тушить пожар. Все по-человечески. То есть все спрятано, люков нет. Мы ходим. То есть, на дорогах люков нет вообще никаких. Не то, что у нас посередине дороги, как наклепают люки. Так аж плакать хочется.
идет своим чередом, как вы видите. Мерно проходят дни здесь, незаметно. Конечно, хочется отдыхать. Все прям располагает к отдыху. Но понятно, что что-то начинается, и это что-то тоже должно закончиться. Тем не менее, я думаю, будет интересно вам посмотреть, как это все выглядит. В стране, где, еще раз объясню, нету ничего. В том плане, точнее, не было, уже все есть. В плане дорог, коммуникаций, они это все отстроили в песках. Понимаете? И большое, конечно, им уважение за это, потому что, ну, это чудо. Чудес на свете не бывает, но здесь вложили столько сил, что это чудо. Теперь они получают экономическое чудо, так как туризм развился, народ приезжает, цены здесь не маленькие, но это того стоит. То есть это того стоит. Мраморные скамеечки, видите, не какие-то, как у нас, деревянные, халтурные, которые портятся, а эти раз потратился и сидишь, все, кайфуешь. В теньке, созерцаешь зелень, слушаешь птичек. Вечером вот фонари эти зажигаются. Я так понял, они на солнечных батареях, потому что они неравномерно как-то зажигались, когда я смотрел. Может быть, какие-то быстрее включатся, какие-то медленнее, неисправные. Но я подумал, что они на солнечных батареях. Но, возможно, это не так. Кстати, вон сверху луна уже светится. Вон она, смотрите. Вот луна. Видите, она уже появилась. Чуть позже она будет вертикально над головой, что очень, конечно, удивляет, поражает, потому что как-то непривычно. Обычно вот так у нас привычно, да? Но когда она дойдет до зенита, это будет где-то в 6-7 вечера, она будет просто над головой висеть, что не может не вызывать удивления. Ну, это тоже дело поправимо, к этому привыкаешь. Но, в принципе, удивительно, что она над головой. Хотя законы физики все объясняют. Как я говорил, смотрите, видите, помещение пустует, окна грязные, но это не беда. Я думаю, скоро это все заработает как надо. Вот такие вот пирсики красивые, аккуратные. Чудесные просто. Видите, как все здорово. Все по уму. Лодочки тихие, есть мощные лодки, громкие. Скутеры, водные мотоциклы. Ну, всякая техника, тут полно всего. То есть отдыхают люди. Как я понимаю, можно арендовать все это дело. Такая бухточка приятная, видите. Все это сделано руками человека. Выложено, замощено, залито бетоном, зацементировано, как хотите. Превращено в приятные вещи, облагорожено. Видите, часть помещения жилая. Я думаю, что здесь живет обслуживающий персонал, частично занимает помещение, вот, который обслуживает основной главный корпуса. Дальше, вот смотрите, впереди, видите, вдалеке горы. Вот они там, вдалеке. Так вот, эти горы, это не какой-то дым, это вот особенность воздуха. Я так понимаю, он насыщается от жары влажностью. И чем жарче день, тем ближе к концу, потому что утром их хорошо видно, ближе к концу дня их хуже видно. Сейчас у нас где-то 4, полпятого, по-моему. И мы видим, что гор-то почти не видно. То есть влажность достаточно велика. Прогуляемся по пирсу. Вот эти пирсы шумят. Когда я вечером снимаю видео, то они шумят, крепко шумят. Качаются и бьются. Но, с другой стороны, такой приятный, равнотонный звук. Здесь у них электричество, видите, колонки. Можно включить. Вот лодочки такие. Но моторы на них здоровые. Видите, по 2 мотора. Это мощная лодка. Прогулочная, я думаю. Вот приятная лодочка такая, смотрите. Стеклопластика. Регистрационные номера. Все как надо. Дайвинг.
И вот сколько причалов. То есть здесь можно зашвартовать достаточно много кораблей. Маленьких, самых разных. Больших, медленных, быстрых. Материал, смотрите, видите, отделан алюминием. И специальное устройство, которое удерживает, когда качка, чтобы они вверх не ходили, вверх-вниз, видите, но не смещались относительно своего первоначального позиционирования. Прикольно придумано, молодцы. Все это отстыковывается, разбирается. Смотрите, это все алюминий, чтобы не ржавело, не портилось, видите? Все по уму, все по уму. То есть вкладывают грамотно в материалы, потому что понимаешь, что сэкономишь ты на этой штуке, стыришь бабки, да, как у нас. Через год ты это будешь переделывать. А зачем? Кому это нужно? Вот разница мышления и создает совершенно разный итог. То есть здесь людей окружает красота, достаток, богатство, можно сказать. Но они это заработали, они это заслужили, потому что они деньги вкладывают не в свой карман с ресурсов народных, а исключительно они инвестируют в свою страну, то есть свой быт, свою инфраструктуру, чтобы привлекать туристов, тем самым зарабатывать денежку. А это обеспечение будущих поколений достатком. Поэтому здесь приезжает очень много людей, они все работают, но это в большинстве своем обслуживающий персонал коренного населения, скажем так. Все равно все зарабатывают неплохо, то есть людей здесь много. Вот посмотрите, я просто иду, какая влажность, жалко насколько. То есть я пропотеваю, я просто иду и говорю, я же не прыгаю, не бегаю. Очень большая температура, сегодня влажность большая, поэтому тяжеловато. То есть чувствуется вот это испарение. Идем дальше, теперь уже на пляж, чтобы посмотреть, как у них сделан пляж. Ну, на сам пляж я заходить не буду, так как и так понятно, там куча народу, смысла все это показывать вблизи нет. Все лежат, кто-то купается, кто-то лежит на песок, кстати, вообще невозможно. Ноги выжигает, ну, в принципе, и все. Пойдем? Вот я вернулся на то же место, откуда мы свернули налево, а пляж основной справа. Вот наш фонтанчик, вот отель огромный. Вот в такую жару, сидя, привозили материалы, я думаю, в свое время. Коммуникации продумывали, все это составлялось, карты, инструкции и так далее. И вперед, как говорится, осваивать земли. И вот что из этого получилось. Получилось очень круто. Везде так. То есть в этой стране была взята машина специально, чтобы могли поездить, посмотреть, поизучать эти вопросы. И везде, куда бы ты ни приехал, тебя ждет упорядоченность во всем. Они очень строгие. И они очень честные. Например, я что-то забыл, мне отдали, никто ничего не забрал. Если бы это было в России, ну, естественно, я бы этого лишился. Вот здесь они прям такие строгие по отношению к себе в первую очередь, что, конечно, является большая заслуга. Значит, смотрим, здесь у нас пляж, видите, пляж, купаются там. Ну, а мы сейчас поднимемся наверх, где бассейн есть. Это нижний самый ярус, нижний бассейн. Вот, потому что у нас сейчас смысла нет в бассейне купаться. Вот. А вот
покупаться в заливе было бы хорошо. Что, собственно, я сейчас и буду делать. Вот так выглядит теннис. Маленький бассейн, но не такой уж и маленький, достаточно большой. Фоновая музыка, само собой разумеется. Зонтики от солнца, конечно. Они еще и с лебедкой. Их крутят, они поднимаются. На каждом пляже, на каждом бассейне есть человек, который следит за обстановкой. Ну, вот посмотрим на пляж сверху. Пошли купаться. Здесь есть душ, помыть ноги, обмыться от соленой воды. Зонтики, понятное дело. Камушки, ракушки. Здесь прилив будет, это все затонет. Потом, наоборот, идет вода. Эти камни все откроются. То есть большой прилив, большой отлив. Ну все, пора идти купаться. В принципе, все показал основное. Время здесь прилетает незаметно. Погнали!